Что ж, я слишком тупая для прохождения скулбэя. Поэтому я проникну в дом, возможно, из метели. Для этого надо 18-20 раз нажать на звонок, чтобы эта овца задолбалась и Не выбила парьтесь, дверь я ускорю калитки. в 6 раз это все. Разобью ей стакан нахер. А можно я залезу на собаку и вылезу через забор? Арбуз сожру тебе.